Ребят, всем привет! Завтра записался на нулевое ТО. И вот какие обнаружил, что ли, дефект или что. Открываю дверь, она безбожно скрипит. Только вот эта дверь. И еще, смотрите, какой подтек краски. Не знаю, с чем это связано. Завтра посмотрим, что скажут специалисты. Дверь вроде в порядке. Если это такой покрас, то нормально они свои машины красят. Болты на месте, ничего не срывал, не скручивал. Что, неужели может быть такой не покрас? Здравствуйте. Ребята, вот я прошел нулевое ТО, съездил. Ну, пришлось ждать 2 недели ответов по поводу покраски. Ну, там на стойке дверей. Давайте вкратце расскажу, что было сделано. Ну, вот цены здесь посмотрите, кому интересно, на паузу нажмете. Значит, был приятно удивлен вот таким моментом, как вот технологическая мойка 135 рублей. Во всех сервисных центрах, где раньше я обслуживал машину, включая Мазду, мойка была всегда бесплатна. Вот на Мазде был случай, когда пришла на телефон смс о том, что компания Mazda проводит бесплатную диагностику на машины старше 7 лет. Так вот, приехав на бесплатную диагностику, мне мало того, что сделали бесплатную диагностику, мне еще бесплатно, соответственно, все это помыли. Также все мылось бесплатно и на УАЗе. Тут почему-то мне сказали, что бесплатная мойка только на нулевом ТО, ой, только на ТО 1, 2 и так далее. Интересные дела, ребят. В УАЗике мне никогда так не говорили. Допустим, если я приезжал на неплановое ТО, посмотреть, что-то бренчит, всегда мыли. Вот отношение АвтоВАЗа. По поводу, значит, скрипа двери. Сказали, что все устранили. Типа, видите, сейчас якобы не скрипит. Машина постояла в салоне в тепле. И типа, скрип сам прошел. Ну ладно. Также был удивлен, что на 4000 пробега у меня, оказывается, съело масло пол-литра. Вот сейчас пробег 5000. На 4000 у меня было ТО 4000. Йоги, вы посмотреть. 4400. Вот на 4400 они заявили, что у вас съело масло пол-литра. Как считаете, ребят, нормально, ненормально? Это при всем том, что я не езжу на больших скоростях. Ну, конкретно, чтобы для понимания, больше 110 заездов у меня не было. По поводу окраски сказали, перезвоним. Перезвоним, так я не дождался, ребят. Сам звонил, сказали, разберемся, перезвоним. Так никто не перезванивал. И решилось тем, что я позвонил все-таки на горячую линию, но не АвтоВАЗа, а салона в Перми. И связался с директором, и он мне сказал, что вам надо снова подъехать в салон, все это сфотографируется, и будем ждать завода с АвтоВАЗа. Интересное дело, ребят, получается. Значит, первого раза моего визита не хватило, чтобы все это профотографировать, хотя сказали, что все сфотографировали. Но вот такие дела. Ну, пока вкратце, автомобиль мне нравится. Пока все устраивает. Какие новости будут, буду, ребят, сообщать. Всем пока.